Да. уважаемые коллеги, сегодня у нас оба русскоязычных тренера, поэтому мы проводим пресс-конференцию на русском языке. И у нас после матча пресс-конференция главного тренера профессионального футбольного клуба Украгаком Юрия Владимировича Гуры. Ну и вопрос, понятно, традиционный, Юрий Владимирович. Ваш комментарий к сегодняшней игре? Ну так будь ласка, буду вам вдячны. Ми завжди, коли вам задаємо питання на мові, ви відповідаєте російською. Я думаю, різниці нету на русском и на украинском, главное. Ну да, да. В результате. Да. А я понимаю. Да. Ну, що можна сказати? Mm -hmm. Недовольную ігра, недовольны результатом. Хоча настраивались на ігру, бачите, і Динамо 2, і Боутсадер. і зараз Титан... этот самый... а Рольд, мотор, вроде бы аутсайдеры с ними надо в... В сыграть но ну, видите здесь ошибки такие в передачах в первый пас второй пас мы все отдаем чужому но это большая проблема не знаю чего от чего И не получилось за счет нейтральной линии хотели чуть какой-то чтобы они весь вели ему забили ногу, и он на мной едет, спрашивал, он говорит, Сережа, будешь, вот сейчас я разберусь, сейчас разберусь, но получается, в десятером первый этап провели, но я же, даже люди, которые на замену ходили должны были как-то усилить его, но это не получилось. Не знаю, ну, же, э, вроде бы сами, сами себе создаем проблемы, вроде бы вот рядом возле той же самой задачей, э, задачи, которую нам поставили. И мы только к ней не доходим, и опять мы спускаемся ниже и загоняем себя в тяжелую ситуацию. Но я же говорю, э -э легко, никогда не бывает, надо приходить и трудности все перемолоть это все. И я думаю, что все равно результат, даже пусть там и нища, слава богу, что мы еще не проиграли, потому что в конце помните момент, и один, и второй и там, и пенальти, мне кажется, было. Хотя и в нашу сторону. Ну, ну это, это жизнь, и я же говорю, мы не будем на месте тотаться, надо я же говорю, может... Иногда даже говорят, лучше сделать шаг назад, потом сделать два шага вперед. Может, это нам специально дают, опять же, свыше какие-то испытания, чтобы вот еще раз убедиться, что мы можем потихоньку-потихоньку э, добиваться результата. И именно не просто, чтобы он ну, вот лежит у тебя на тортике, ты его разрезаешь, надо его еще приготовить. Это много ингредиентов, которые к этому надо приглашать. Иван куда у вас специально? Да, Будь ласка. Сьогодні ні Джокер не зіграв. Сьогодні ми побачили Колесника вперше, да, так? Скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, як зіграв Колесник? Ті хвилини, за які він вийшов на поле, да. Ваше враження? Враження? Ну, він вийшов на мало времени, ничего не показал. А по тем людям, которые на замену выходили, там Боровский вышел, вроде бы что-то усилил там и пробил здорово. Но опять же ж, не хватило вот именно той резкости, взрыв, взрыва. Ну, Колесин вышел, потом, особо там вышел, это что же. Пан ну на вашу думку. Что сегодня заиграло? Психология, через утро? может хлопцы выиграют, может. Я... как выиграют? Мы готовимся ко всем играм, все же так, как и каждый из. С боя там уже сегодня. Да, вот я говорю, жар, жаркая погода, много чего дает. Потому что э, заставить человека бежать, или это самое, ну, очень тяжело. Это надо себя перебороть. Я, например, в свою бытность, когда я в Казахстане, мы вообще играли по 50 градусов, было жары 55, но что-то мы бегали, да, там, после игры там 4-5 килограмм минус было, и э, не слышал ничего на уши. Но отдавались, сейчас я говорю, перебороть надо в любой момент, какой есть, надо перебороть. Тем более, я же говорю, сейчас это еще ситуация в стране такая непонятная, может и это какое-то давление все равно есть э, на ребят. Что-то вот... Я живу. Юрий а Батраченко еще уже после травмы в Европейском Матроле? Чи он ну, не попадал в 18-го? Ну, того, так свои дела. А? Ну, пока не попадал, сейчас... Попробуем. Юрий Владимирович, у меня такой вопрос. Это я так понимаю, что все-таки вы просмотрите видео, будет глубокий анализ сделан игры после этого. И какие-то же выводы, наверное, на оставшиеся игры будут. Сделаны по этой игре тоже, да? Ну конечно, после каждой игры делаются какие-то. Просто, ну, если надо, чтобы оно доходило ребят, именно, ну, до ребят. Именно... А так, если... Можно же придумывать упражнения, играть там, можно загнать, можно... Ну это надо просто еще психология, надо с человеком разговаривать. Хотя садишься, разговариваешь, общаешься, узнаешь какие-то там, какие-то проблемы, но... Тут ребята сами должны в себе чуть понять, что если выполнять какую-то задачу, надо, значит, чуть пересесть, чуть-чуть пересесть. в вопрос? Ну, в меня вопрос, как планируете наступную встречу с Титаном, все-таки психологически это тоже будет непросто. Так, но, если честно, я, ну, прошу руководства, чтобы мы какое-то письмо написали. Там же есть закон какой-то, приказ или указ сейчас вышел там. Шоб... Ні, там закрыли какие-то въезды в, в Крым. Просто ну, это обстановка, я же говорю, в стране. Не если честно, да. страшновато даже ехать. А если мы туда едем, там даже украинского флага нету. Ну, не знаю. Зачем тогда соревнования проводить, если там нету даже нашего українського флага, и мы не слы услышим даже гимна. Можно в Румынию туда поехать, играть там, в Польшу. Там, а, просто, мы его, там, где, я живу 3 часа, сейчас жара такая, представьте, мы 4 часа будем стоять, и я жалю, это в любой момент, можно, могут и 5 часов нас держать, и 6 часов, мы же не, не знаю. Я б, хотел бы, конечно, и Бальчуса, и всех попросить, чтобы на материковой зоне, там, в Каховке, в, в, у нас осталось две игры, наша игра и Олимпия. Я думаю, это было бы и для ребят психологически лучше, потому что, ну, я не знаю, я там не не был, был счастлив. Я скажу, ну что желаю вам подальших перемог. Да, не удувайте, и все будет хорошо.